Друзья, всем привет! Закончили строительство каркасной бани. В этом видео я расскажу, какие материалы использовали для строительства этой бани. Ну и самое интересное, это, конечно, скажу, сколько же обошлась эта баня. Она 6-метровая, у нее 3 секции. Это парилка, мойка и комната для отдыха. Во время видео будут вставки с разных этапов строительства, где мы будем подробно показывать, что мы делали и что использовали. Поэтому посмотрите до конца, будет очень интересно. Давайте начнем с самого основного. Это деревянный каркас. Стены утеплили в 10 сантиметров, а полы в 15. Чем хороша вообще каркасная баня? Это то, что ее не нужно долго топить, то есть стены у вас теплоизолятор, и вам нужно нагреть только сам воздух. И то, что ее можно быстро собрать и привезти на любой участок, либо сразу собрать на участке. Сроки возведения такой бани 10-12 дней. Эта баня в длину 6-метровая и в ширину 2,5. Собирали ее в цехе, привезли на рынок и будем показывать теперь людям. Пирог получается такой, то есть внутренняя отделка, брусок, пароизоляция, каркас с утеплителем, укосины, гидроветрозащита, брусок и внешняя отделка. Для внешней отделки использовали металлический сайдинг Woodstock, цвет мореный дуб. На мой взгляд, это самое красивое цветовое решение в металле. Забегая немножечко вперед, сразу скажу, сколько стоит такая баня. То есть, если все материалы и наша работа, это 370 тысяч рублей. Но тут еще есть много факторов, насчет которых можно удешевить стоимость. То есть, сделать баню можно поменьше, для внешней отделки можно взять что-нибудь поэкономичнее, тот же виниловый сайдинг, и цена будет ниже. То есть все делаем по желанию заказчика, поэтому такие баньки разлетаются как пирожки. Давайте пройдемся вокруг бани, посмотрим, как она выглядит внешне, и уже после этого пойдем внутрь. Каркас бани и укосина обрабатывали огнебиозащитой. Вот собран каркас бани 6 на 2, 35. Так вот он выглядит. Снизу подшита доска, чтобы утеплитель не выпадал. Тем будем прокладывать пленки, ложить утеплитель и ложить пароизоляцию. Вот как у нас устроено. Полы в помывочной. Здесь доски все стоят под углом, чтобы стекала вода, то есть здесь у нас будет слив. Каркас сделан шириной 58-59 сантиметров и высотой 1,18 м. Это сделано для того, чтобы туда запихать утеплитель 1,20 на 60 м. Вот так вот все они сделаны. Каркас пропитан огнебиозащитным антисептиком Сениш профессиональным. С помощью такого распылителя ушло 23 литра. Провели обработку на 2 раза. Тут косины стоят. Сделали односкатную кровлю из профлиста. Давайте зайдем внутрь и посмотрим, что тут у нас. То есть здесь у нас все готово. Это у нас раздевалка или комната отдыха, называйте как хотите. Обшита она вагонкой елью. Внутри присутствует такой приятный запах дерева.
Здесь вот у нас выключатели, свет. Это для раздевалки, для мойки, для парилки. Вся электрика проведена. Двери вот такие красивые. Вот. Здесь у нас стол, чтобы можно было посидеть. В общем, все блага есть. Пойдемте дальше, посмотрим, что у нас находится в мойке. Здесь у нас, естественно, печь. То есть еще здесь что важно, чтобы пол находился, точнее не пол, а сама ванная, которая находится под полами, находилась под небольшим углом, чтобы вся вода могла уходить вот сюда в слив. Мойка обшита у нас тоже елью. Вот такая у нас красивая печка. Давайте откроем ее, заглянем внутрь. Вот здесь можно будет помыться и топить баньку. Так, оно у нас плотно закрывается. Посмотрите еще более детально, как оно все выглядит. Вот лампа. Лампу можно сделать, как захочет заказчик, либо мы сами выбираем их. Сегодня каркас затянули пленкой. Пленка у нас Big Band. Хорошая, качественная. Мы ее на фасады также применяем, когда работу выполняем. Вот она, трехслойная. Она очень плотная, что исключает всякие протечки и попадание влаги в утеплитель со стороны улицы. Вот здесь у нас под окно вырезано, здесь окошко будет. Вот специально все оставлено, чтобы закрылось. Так вот, выглядит это. Здесь у нас внутри произвели утепление. Полы 150 миллиметров, стены 100 миллиметров. Вот видим на полах везде пленочка. Все плотно проклеено. Перехлест пленки по полу у нас здесь получается, ну вот он, сантиметров 80, наверное, 90 даже. Но это что, все равно остатки были бы. И мы делаем большой перехлест, чтобы со стороны пола ничего не попадало. Так вот, следующим этапом завтра будет произведено утепление потолка. И будем обтягивать пленкой фольгированной, которая не пропускает влагу совсем и не боится высоких температур. Так вот. Идемте дальше. Самое интересное, это, конечно же, парилка. Полок и парилка сделаны из кедра. Здесь очень важно сделать хорошую пароизоляцию именно для бани. Надежно всю ее проклеить, потому что в каркасе у нас базальтовый утеплитель и необходимо его защитить от пара. Не рекомендую экономить на утеплителе в бане, так как это основа ваших стен. И баня будет быстро остывать, если сделать некачественное утепление. Вот. Закрыли утеплитель фольгированной пленкой, специальной для бани саун. То есть смотрим все стыки, где степлером пленка прищелкивалась. Ну вот к этим стоечным доскам, которые у нас 150, все скобы закрыты скотчем, чтобы туда, не дай бог, вода не попадала. И вот у нас здесь стык, ну, рулонов, тоже все проклеено. По полу везде у нас обрешетка полностью сделана. То есть все полностью закрыто пленкой, что исключает какое-либо попадание влаги. Вот здесь вот еще кровлю сейчас доделается. Вот эти стыки, которые у нас сейчас остались, это все само собой проклеится. То есть у нас нахлест вот этой стены, он туда и сюда. То есть, ну вот, очень качественно. Вот. Следующим этапом будем выставлять обрешетку для вагонки и делать уже полы. Здесь вот, где у нас доски, тут у нас вот здесь вот будет поддон оцинков. Ну, оцинкованный поддон из листа, специально сделанный, потом покажу.
и вода будет стекать вот в этот край. То есть здесь у нас будет парилка, моечная, комната отдыха с окном. Вот так вот это выглядит. Посмотрите, вот здесь у нас в парилке печь, труба, все аккуратненько и красиво, надежно защищено. Вставки увидите, как это все происходило. Что еще хорошо в такой бане, это то, что каркас не дает усадку. А это значит, что ее можно собрать за небольшой промежуток времени и сразу в ней париться. Вообще отношение к каркасному строительству у нас в стране довольно двоякое. И многие считают, что каркасное строительство, будь то бани или дома, это ненадежно, а кто-то решил себе сделать такой дом или баню и живет в нем, и все у него хорошо. Вот баня на сегодняшний день у нас что? Полы зашиты. Это комната отдыха. Здесь потолок, светильничек. Розетки уже сделали, окна еще не вставляли. Вот здесь автомат, выключатели. Вот здесь вот у нас будет стоять печь. То есть мы ее поставим на следующей неделе уже. Вот здесь поддон, разложили доску пола. Как она будет выглядеть. Вот поддон. Вот у нас так слив сделан. Вот. То есть здесь все прогермечено, все качественно. Сам поддон из оцинковки сделан. Вот в каком исполнении. То есть вот здесь вот видно, что он не резанный. Это только здесь, ну, чтобы порог сделать. А здесь он цельный и к тому же еще и прогермеченный. То есть это, ну, вообще, не знаю, тройная защита. Что ничего никуда не протечет. Здесь тоже можно увидеть. То есть вот он, соединение сделано такое, чтобы исключить любые протечки. Все также в фольге. Все заклеено очень плотно, хорошей дорогой лентой, хорошая пароизоляция. Здесь перегородка будет, здесь печь. Ну вот уже парилку здесь зашили, доской пола. Светильничек будет. Ну вот на таком этапе на сегодняшний день у нас все. В чем вообще преимущество каркасной бани перед ее аналогами? Это первое, это легкий вес. Сама баня состоит из каркаса, утеплителя, то есть вы уже экономите на фундаменте, ее можно построить в любое время года и привезти к вам на объект. Сам процесс строительства бани не составляет каких-то особых сложностей, и можно собрать такую баню своими руками. Делается все это просто, быстро, и если у строителей строительство такой бани занимает где-то 10-12 дней, то если у вас будет помощник и вы впервые будете собирать такую баню, скорее всего, где-то вы потратите около месяца на сборку такой бани. Третье – это цена. Такая баня выйдет намного дешевле бани из того же бруса. Собрать можно сразу и париться. Как я уже говорил, цена вот этой бани под ключ полностью стоит 370 тысяч, но еще можно ее немного удешевить. Спасибо, что досмотрели наше видео до конца. Заходите на наш канал, там еще много других интересных видео. Мы стараемся с каждым разом улучшать качество наших роликов, поэтому подписывайтесь на наш канал, вас ждет еще много интересных выпусков. До новых встреч!